Всем привет, ребят, с вами Док, и сегодня мы пооткрываем с вами кейс на сайте CSGO.net. Мы платим 859 монеточек. Да, это 859. И знаете что? Я хочу открыть кейс Инферно разочек. Боже мой. Поехали. Кейс Инферно. Когда-то был хорошим кейсом, когда выдавал топ-дроп, но сейчас всего лишь ядерную угрозу за 363 рубля. Неплохо. Еще раз? Нет, не надо еще раз. Хардплей там скрывает нормально. Медалист. Так, открываем кейсик и выпадает там бог червей. Да, это просто, ну, понимаете, это да. Просто сейчас онлайн 859 человек, и мы открываем... Я не понял, кого мы открываем. Но мы кого-то открываем. Это точно. А можно вот до этого ножа? Нет, ну да ладно. И на этом спасибо. Кстати, реально спасибо. Кейс Space. Поехали. Биткоин там что-то открывают. 2751 человек онлайн. Кстати, это неплохо на самом деле, реально очень круто. Нормально выпадает, не так плохо, как обычно. Что-то вот я смотрю, нормально так голоки падают, 5-7 из хардплея. Может попробовать разочек. Сколько? 115? Сколько харди стоит? О, 174 хардплей стоит. Неплохо, 174 рубля. Я думаю, можно. Давайте попробуем разочек открыть хардплей кейс. Да, тут смотрите, просто выдало очень хреново кому-то. И думаю, нам. UMP. Это плохо. Но это не настолько плохо. Насколько могло быть. Но это и не очень хорошо. 500. 500 у нас есть. 500 это неплохо. Это неплохо. Это и не хорошо, и не плохо. Поэтому мы открываем кейс. Клатч кейс. И постараемся выбить наш любимый пулемет. О, да. Так, ну... Можно еще раз. В тот раз, когда я открывал этот кейс, мне с первого выпал пулемет, а со второго уже АВП Мортис. АВП Мортис. Может тут что? Wild Six. Может еще разочек попробовать? Я, конечно, не эксперт, но и не подстрекатель. Но АУК нам помог. Да, АУК нас окупил. Нормально там градиент выпал из биткоина. По Фениксу. Нормально. А вот и статрек XM1014 подлетел. Опа! Хорош. Ой, опа! Плохо. И вообще хреново. 89. Ну, что я могу сказать про 89 рублей? Открываем. Серьезно? Ладно. Не открываем. Серьезно. Экфорс бай. Экфорс бай. Может, вот этот разочек? Не судьба. Что-то я немножко не подрасчитал, если честно. Не подсчитал. Тащи. Хорош. Еще разочек. Хорош. Вот он, тот кейс, который могет. Могет. Поехали. Shadow кейс. Давай Shadow Daggerсы. Драконий дуэт. Это, по-моему, слив. Я так считаю. Мы, конечно, можем, да, продать все и оставить 350 рублей, да, 350 там, ну, чтобы открыть, я не знаю, кейс Бивиса. Но типа это зря я сейчас сделал. Да, это я сейчас зря сделал, потому что F7 ДМ нам помог. 25, Денка, 25 рублей. Это вот этот кейсик.
2, 3, 4. Все. И это все. Это все. Но мы не огорчаемся. Да, мы не огорчаемся. Так что всем спасибо. Всем пока.